Ой, я уже близко! О боже, я победил! Я Поздравляю, ты говнюк! Это была забавная игра. Ты полюбишь любую игру, которая использует плейдо. Плейдо! Тебе нравится плейдо? Ага. Лады, не хочешь сыграть другую игру с плейдо? Она называется Шлеп. Итак, Итак, как играть в эту игру? Вообще-то довольно просто. Тебе надо пройти от старта до финиша. Ты кидаешь кубики, двигаешься по доске. Если ставишь на клетку шлепка, то тянешь карту. И тебе надо шлепнуть всех, кто стоит на этом цвете. Если можешь. Если нет, шлепаешь себя. А это что-то другое? Если стоишь на линии, то это зона безопасности. Там тебя никто не может шлепнуть. Ты делаешь жуков из плейда. Цель игры — перевести жуков от старта к финишу. Не распущу Если тебя шлепнули... Эй, hey, just... hey, ты ешь это? Не ешь это? Это мое плейдо. Я знаю, что это приятно пахнет. Я тоже его нюхал, но не ешь. Оно может быть ядовитым. Ядовитым? Как что-то такое вкусное может быть ядовитым? Мы все знаем, что плейбек пахнет потрясно. Но ты не можешь это есть, потому что нам лепить из него жуков. Думаю, ты прав. Это жукоделка, это шлепалка, это кубики, это карты. Хотите сыграть? Приступим. Конечно, конечно. Создание жуков в меня вымораживает. Шляп. Это нехорошо, nice, блин. <плодисмент> Похоже, <плодисмент> мне придется <плодисмент> тебя раздавить. Раз, <плодисмент> два, <плодисмент> три. <плодисмент> Опять меня. Да Ну блин! Дай сюда жукоделку! Ну, дай сюда! Шлёп, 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 невероятно. Целый день даешь мне жуков! Я делаю жуков, ты их даешь, делаю, даешь, делаю, даешь. Это же бред! Смерть налоги и производство жуков! Охренеть. Вау, на доске срач. Мы. Мы что, истратили плейдо? Там ничего нет. Мы много тратили, но не столько. Куда делся остаток плейдов? Ты в порядке? Старина! Ну теперь... О! Ладно, вставай. Что ты надел? Ты в норме? Ладно, ты все, ты все. Достаточно. Хватит. О, мой бог, на всю доску. Ты в порядке? Ты закончил? <связывая> Нормально все. Чувак, ты <связывая> просто... <связывая> Отсюда и название.